Після Петербурга, наскільки я знаю, потім був Лондон, потім Париж, де власне ви зараз і живете. так? І наскільки мені відомо, вас на, на Заході називають як російська художниця і дизайнер. От що ви відчуваєте? Ну, я знаю, ви практично кожного року приїжджаєте в Україну, це по кілька разів, навіть що ви відчуваєте в останні два роки, коли повертаєтеся на свою батьківщину? Ну, во многих публикациях всегда поднимают вопрос, кто я, российский художник, украинский или французский. Потому что в основном я работаю для французских брендов. Вот. Я стараюсь, чтобы меня не делили, как кусок пирога. Для меня, когда я получила образование первое на Украине, вообще не было деления между Россией и Украиной потому что я считаю, что наше единство – это славянские корни, и мы настолько всегда любили друг друга, что я постоянно ездила в Россию, и я могу сказать искренне, что то образование, которое я получила в Харькове, мне ни Петербург, ни Москва не дали. То есть я горжусь своим образованием и считаю, что на Украине даже девочки от упора воспитывались намного строже, чем в России курить я не стала в России, вот поэтому. А у ну, Парижи? В Париже тоже нет. Вот, ну, наверное, дисциплина, спорт помогает. Но для меня всегда очень трепетно приезд к себе на родину, потому что это любимые учителя, любимые друзья, и есть какая-то внутренняя ответственность быть перед своими старшими друзьями и нести ответ, как прошло твое время вне это всегда очень и трепетно, и отважно, и для меня это очень важно, потому что это духовная дружба на всю жизнь, и я очень-очень люблю приезжать в Харьков. Скажіть, а от ці процеси, на жаль, дуже складні, непрості, в цілому в Європі між Україною і Росією. Санкції там ввели проти російської економіки. Так от, ви відчуваєте якісь на, на своїй долі, мистецькій, як художник, щоб інакше до вас ставляться, чи санкції до культури, так би мовити. Отношення в Європі к Росії сложне, і в творчестве. немножко побаиваются. Ну, я безусловно стараюсь максимально не быть в каких-то политических событиях, потому что э, разумные люди понимают, что это такое, и здесь остается искренне молиться за всю нашу славянскую землю. И, мне кажется, в первую очередь, чтобы прекратилась распря между Украиной и Россией, потому что эту распри внесли извне, она не изнутри возникла. Мы прекрасно понимаем, кто ее сотворил. Вот. Как художнику, конечно, мне сейчас немного сложнее, потому что приходится где-то отстаивать позиции и нашего образования, и нашей культуры. И я знаю прекрасно, что настолько вот наша культура она сильна что она победит и она все уравняет и все вернется mm -hmm. на круги своя и мне кажется что этот ужасный конфликт между Россией и Украиной он забудется